20 числа этого месяца отмечается Всемирный день жертв дорожно-транспортных происшествий. На сегодняшний день действительно обстановка на дорогах Украины очень серьезная. И идет рост происшествий и рост погибших в дорожно-транспортных происшествиях и пострадавших. Поэтому госавтоинспекция Украины, Полтавской области очень большое внимание уделяет профилактике дорожно-транспортных происшествий. Но в этом должна не только принимать участие э, органы милиции, ГАИ, здесь должны и органы местной влады принимать участие. Поэтому мы провели сейчас этот конкурс, будут э, выбраны лучшие работы, которые и будут предложены органам местного самовредования для того, чтобы они их развесили как социальную рекламу. Чтобы мы учили людей, чтобы они привыкали к тому, что нарушать правила дорожного движения нельзя, потому что это приводит к трагическим последствиям. В конкурсе брали участие 28 подразделений Державной инспекции, которые есть на территории области. Представлено на конкурс было близко 30 схем макетов социальной рекламы. Визначені переможці, зразки соціальної реклами будуть розміщені на місцевих, а також на території області бікбордах. За ініціативи керівництва області проведений такий захід з метою попередження дорожньо-транспортних пригод і, зокрема, попередження дитячого дорожньо-транспортного травматизму на території області. Ми вважаємо, що за допомогою соціальної реклами світогляд нашого населення зміниться на дотримання ними правил дорожнього руху. мир состоит из пешеходов из пешеходов из машин и шоферов, и шоферов. и конечно из дорог чтобы все в этом мире жили дружно непременно всем нам нужно жить по правилам дружок соблюдайте друзья пешеходы и шоферы Правила дорожного движения Пешеходы и шоферы